Здравствуйте, дорогие радио и телеслушатели, зрители. Я прямо сейчас практически в кадре или в эфире познакомлюсь с нашей гостьей. Это маленькая интермедия такая будет. Потому что прекрасную, замечательную переводчицу Елену Балаховскую я знаю, и вы знакомы с ней по нашей встрече с Жанной Витез. А вот как зовут нашу гостью, я узнаю прямо сейчас. Кроме того, что она внучка замечательной, потрясающей личности, связанной со всем 20 веком практически, французским драматургом Полем Клоделем, я не знаю ничего. Например, как вас зовут? Comment t'appelles-tu? Alors, je m'appelle Marie-Victoire. Меня зовут Мария Виктуар. Voilà. Et je suis arrivée à un âge où j'avoue mon âge. Я уже дожила до того возраста, когда я в нем признаюсь. Et j'explique pourquoi je m'appelle Marie-Victoire. И объясню, почему меня так зовут. Ce prénom m'a été donné par mon grand-père, Paul Claudel, parce que je suis née le 9 novembre 1942 et c'était le jour du débarquement des Américains en Afrique du Nord. Et si je ne m'étais pas appelée, c'est mon grand-père qui me donne ce nom, Marie-Victoire, si je ne m'étais pas appelée Marie-Victoire, je me serais appelée Marie Sept Épées. Voilà. C'est-à-dire une héroïne du soulier de satin qui a été jouée par Jeanne Vitez. И я признаюсь в своем возрасте и также расскажу, почему меня зовут Мари Виктуар. Это имя мне дал мой дедушка Поль Клодель. Я родилась 9 ноября 1942 года. Это дата высадки американцев в Северной Африке. И меня назвали Мари Виктуар. Но если бы меня так не назвали, меня назвали бы Мари Семь Сабель. Семь? Семь Сабель. Семь Сабель. Семь Сабель. А, я понял. Героиней, именем героини Поля Клоделя. Замечательно. Вот и получилось у нас интермедиа начала. Donc ça, c'est un intermezzo pour commencer. То есть вы застали своего деда, у вас было общение, он приложил свою личность к вашему воспитанию. Какие у вас воспоминания о нем? Alors, j'ai connu mon grand-père qui est mort en 1955. Et en 1955, j'avais 11-12 ans. Alors... Я была знакома со своим дедушкой, он умер в 1955 году, и в это время мне уже было 12 лет. J'ai connu mon grand-père principalement pendant les périodes de vacances dans une propriété de famille qu'il avait acquise en 1927. Un très bel endroit, le château de Brangue, qui se trouve dans le Dauphiné, où toute la grande famille, très nombreuse, parce que Claudel a eu beaucoup d'enfants et beaucoup de petits-enfants, se réunissait pendant les vacances. Donc c'est le moment où j'avais un accès privilégié à ce grand-père Paul Claudel. Cependant... Я общалась с ним прежде всего летом, во время каникул, потому что в это время вся семья, очень большая семья Клоделя, потому что у него было много детей и много внуков, собиралась в прекрасном месте, в поместье, которое называлось Бранг, в Дофине. Это дом, который он приобрел в 1927 году, и именно там... у меня была возможность и достаточно хорошая возможность пообщаться с моим дедом. Cependant, nous, les enfants, les jeunes enfants, dans cette très belle propriété, on s'amusait beaucoup ensemble et on ne s'occupait pas beaucoup de ce grand-père qui, lui, de son côté, était très protégé par ma grand-mère
qui faisait en sorte que sa tranquillité, son temps de travail soit respecté. Et je dois dire aussi que à ce moment-là, Paul Claudel était déjà une grande figure de la littérature, très admiré, très respecté. Et donc il y avait autour de lui une espèce de solennité qui faisait que ça n'était pas absolument facile d'avoir accès à lui, en fait. Par exemple, j'ai un souvenir de petite fille que les visiteurs, qui avaient un très grand respect pour lui, l'appelaient maître. Voilà. C'est évidemment très impressionnant pour une petite fille qui, elle, n'appelait pas son grand-père maître. Donc il y avait une distance qui était créée par la notoriété, par la gloire, en quelque sorte. Voilà. Нас было много детей, и мы с большим удовольствием играли друг с другом в этом поместье. Но, конечно, дедушка находился немного в отдалении от нас, потому что бабушка защищала его спокойствие и его возможность работать. И к этому времени Клодель был уже крупной фигурой французской литературы, очень почитаемой, очень уважаемой. И, конечно, немного отгораживался, он был немного защищен от посетителей и от людей. И когда посетители приходили к нему, они называли его очень почтительно. Они говорили «maître», то есть «учитель», или так еще обращаются к адвокатам. Да? И меня, конечно, это поражало, потому что это же был мой дедушка, а посторонние люди обращались к нему так чрезвычайно уважительно. Интересно, ведь Клодель прожил огромную жизнь. Если не ошибаюсь, он умер в 87 лет. C'est exact. Да, именно так. Но главное событие своей жизни он пережил в Париже, в соборе Парижской Богоматери, опять-таки, если я не ошибаюсь, когда его душа вдруг в какую-то секунду, в какое-то мгновение приняла в себя Бога. При том, что до этого он был позитивист и как-то иначе совершенно настроен. И это ему было 18 лет, чуть ли не 18 лет. Tout ce que vous dites est parfaitement exact. Все, что вы говорите, совершенно верно. Paul Claudel a grandi dans une famille catholique par tradition, mais dont la religion était sociale en quelque sorte. Et cette famille-là, au fond, s'était détachée d'une foi profonde. Et la personne qui avait détaché les enfants Claudel, en particulier de cette foi, c'était ce grand génie de Camille Claudel, la sœur de Génie, la grande sculptrice. Et c'est elle, dit Claudel dans ses mémoires, qui avait considéré que la question de Dieu était en quelque sorte réglée et qui avait entraîné son frère Paul en particulier de son côté, c'est-à-dire qu'il avait séparé de la foi. Et donc effectivement, de façon absolument brutale, pourrait-on dire, le 25 décembre 1886, Claudel avait à ce moment-là 18 ans, et il le raconte dans un texte qui s'appelle « Ma conversion ». Il rentre dans la cathédrale de Notre-Dame, mais il y rentre en esthète. C'est le mot qu'il emploie pour la beauté, voilà, en esthète. Et à ce moment-là, c'était dans l'après-midi, au moment des vêpres, pas le matin, mais l'après-midi, au moment des vêpres, eh bien, il a été frappé par cette épiphanie, cette apparition de Dieu. En tout cas, ce que nous comprenons, c'est qu'il y a eu un face-à-face. Il s'est passé quelque chose d'irréversible, d'à la fois brutal et absolument irréversible.
qui a converti Claudel, qui l'a converti dans l'instant, mais ensuite il lui a fallu 4 ans de travail intérieur, de travail intellectuel, pour ajuster en quelque sorte sa foi du cœur à ses capacités de poète, à ses ambitions, à sa vision du monde. Et ça a été un énorme travail sur lui-même qui a exigé beaucoup d'efforts et qui a été extrêmement difficile. Donc on peut dire que cette conversion, on peut dire 2 choses contraires. Elle a d'une part été extrêmement rapide, en un instant, j'ai cru, et en même temps, elle a exigé une très très longtemps d'adaptation, et en particulier d'adaptation intellectuelle. Ce que craignait ce grand génie, c'est de ne pas arriver à ajuster sa foi chrétienne et son génie poétique. Il avait peur de sacrifier en quelque sorte son génie poétique à sa foi. Et son grand travail, et la proposition majeure qu'il fait, c'est que les deux peuvent s'articuler, que la foi n'est pas incompatible avec le génie poétique. Mais ça a été très difficile et il y a eu tout un travail intérieur, un travail intellectuel pour aboutir, au bout de 4 ans, au fait qu'il accepte, s'étant confessé, de communier et de rentrer véritablement dans l'Église. Voilà. Действительно, Клодель вырос в католической семье, католической по традиции, да, то есть это была просто такая социальная принадлежность. И в их семье вот этот разрыв с этой католической традицией начался с сестры Камилы Клодель, которая увлекла и брата своего на этот путь, когда она считала, что, в общем, с Богом дело решенное, что здесь уже как бы думать нечего, и в общем, от религии они отвернулись. Но 25 декабря 1886 года, действительно, когда ему было 18 лет, и он описал это в тексте, который называется «Мое обращение», он пошел в собор Нотр-Дам исключительно как эстет, для того, чтобы посмотреть на прекрасное, да, как полюбоваться. И было это вечером во время вечерней службы. И в этот момент произошло нечто очень резкое, очень отчетливое, очень глубокое и необратимое. Как бы встреча с Богом лицом к лицу произошла. И вот это как будто бы случилось богоявление. И в этот момент в душе его что-то произошло. Но после этого понадобилось еще 4 года внутренней работы, 4 года осмысления этого опыта, соединения вот этого чувства, которое шло из сердца, со всем видением мира, с поэтическим даром, с размышлениями для того, чтобы принять до конца то, что произошло. Потому что вот в течение этого времени отчетливо было видно противопоставление между вот этим мгновенным откровением, которое произошло, и тем долгим интеллектуальным трудом, который понадобился писателю для того, чтобы преодолеть противоречия, которые он в себе чувствовал. Он очень боялся, что он пожертвует своим талантом, своим гением творческим ради веры. И нужно было как-то их примирить, как-то принять. И только после длительной 4-летней внутренней работы он уже сумел полностью обратиться, полностью прийти в лоно церкви, принять причастие и дальше продолжать быть выцерковленным человеком. То есть я понимаю, что вот этот внутренний конфликт между той свободой и подчас очень дерзким настроением души, которое требуется для написания текста, и каким-то непредсказуемым, и при этом строгая ортодоксальность католицизма
la sévérité, l'organisation du catholicisme. Видимо, сопровождали и дальше Et его donc, жизнь. ça a continué après aussi, ce И, contraste. возможно, и вот я хотел бы сказать, что ведь все-таки по профессии Клодель был выдающимся дипломатом. Parce que comme métier, comme profession, il était diplomate. Насколько я понимаю, он много работал в Азии, Il a beaucoup travaillé en в Asie, Юго-Восточной Азии, в частности в Китае, что отразилось в его произведениях. Но не только, он и в Европе работал. Il a travaillé aussi en Europe, И, в принципе, он работал всю жизнь et il a дипломатом. travaillé toute sa vie. Как дипломатическая служба помогала разрешить это внутреннее напряжение между верой и творчеством, или наоборот усугубляло его? Entre la foi et la création, ou au contraire, ça a aggravé cette Alors, problématique. le choix de la vie diplomatique s'est fait très jeune, indépendamment de cet événement majeur de la conversion. Claudel a toujours eu le désir en lui de partir et de partir loin. Pour des raisons à la fois négatives et positives. Négatives qui peuvent être quitter son milieu, respirer, partir, et positives parce qu'il avait le sentiment que son génie était un génie qui se nourrissait, on le voit avec le soulier de satin, des très très grandes perspectives, des très grands voyages, d'une vision du monde à la mesure de l'univers en fait. Il a en lui une capacité, une envergure, une audace extraordinaire qui fait qu'il a besoin de l'univers entier en quelque sorte pour nourrir son génie. Et donc la vie diplomatique lui a permis de résoudre plusieurs problèmes. D'abord un problème financier. Il vient d'un tout petit milieu, petit bourgeois. Ça n'est pas un héritier et il était absolument nécessaire qu'il gagne sa vie. Bon. Il n'était pas, par exemple, à l'exemple d'un Gide ou d'un Proust, d'autres grands écrivains du XXe siècle, en mesure, c'est le modèle de l'homme de lettres, de travailler du matin au soir à son œuvre, ayant financièrement la possibilité de vivre cette vie d'homme de lettres. Alors, Claudel, à la fois, n'a jamais voulu être un homme de lettres et l'aurait-il voulu que financièrement, il n'aurait pas pu. Il fallait absolument qu'il ait un métier. Et la diplomatie était le métier qui lui permettait à la fois l'autonomie financière et la possibilité de vivre, ce qui a été son cas, 45 ans à l'étranger. Claudel a vécu 45 ans à l'étranger. Entre 1893, son premier poste de vice-consul aux États-Unis, et 1935, son dernier poste à Bruxelles. Et dans cette longue durée, ce qui est extraordinaire, c'est qu'il a passé 15 ans en Chine, il a passé 7 ans au Japon, il a passé 2 ans au Brésil, il a fait 2 séjours aux États-Unis au tout début de sa vie, comme vice-consul en 93-95 et ensuite comme ambassadeur à partir de 1927. Il a été consul à Prague, consul à Francfort, consul à Hambourg. Donc c'est une très belle carrière qui l'a conduit dans des pays très divers, mais je dirais que ses affinités, sa passion, ça a été l'Extrême-Orient. L'Extrême-Orient dans sa vie, c'est 15 ans de Chine plus 7 ans de Japon. Donc c'est tout à fait exceptionnel quand on compare à d'autres écrivains comme Ségalen ou d'autres, ou Saint John Perse, qui eux aussi sont des écrivains qui ont été nourris par la Chine, mais c'est sans comparaison avec l'extraordinaire expérience de Claudel. Alors ce que Claudel dit, c'est que la diplomatie, les obligations du diplomate
ne l'ont jamais empêché de trouver le temps d'écrire. Il avait une discipline remarquable, il consacrait à l'écriture de son œuvre, il consacrait à l'écriture à peu près entre 1 heure et 1 heure et demie tous les jours. Et tout le reste du temps était consacré aux obligations diplomatiques. Et les obligations diplomatiques, à cette époque-là, étaient lourdes. Et en particulier, il y avait beaucoup de rapports à écrire. Donc, outre l'œuvre littéraire de Claudel, il y a une œuvre diplomatique qui appartient au ministère des Affaires étrangères, qui est publiée partiellement, et qu'il menait de front et sans difficulté. Souvent, il a dit que ça n'a jamais posé pour lui le moindre problème. Et il prenait comme exemple le contraire Mallarmé. Il disait ce malheureux Mallarmé qui lui aussi avait besoin de gagner sa vie, il était professeur d'anglais et pour Mallarmé c'était une souffrance épouvantable. Eh bien Claudel dit non, pour moi c'était pas du tout une souffrance d'être diplomate, c'était une chance formidable et je n'ai jamais eu de conflit sur ce plan-là. Pardonnez-moi, je suis un peu longue en parlant. Дипломатическая карьера – это был выбор, сделанный очень рано, и он не имеет никакого отношения к вот этому откровению, которое случилось в соборе Парижской Богоматери. Клоделю хотелось всегда уехать далеко, и в этом была как бы мотивация была как отрицательная, так и положительная. Да? С одной стороны, уехать – это значит покинуть привычные места, уехать, да, от того, что ты видишь каждый день, а с другой стороны, он понимал, что ему, его таланту, его гению, как пища, нужен широкий простор, что только весь мир будет настоящей пищей для его творчества. И мы хорошо видим, что это отражено и в «Атласном башмачке». Он должен охватить весь мир для того, чтобы иметь эту пищу, для себя эту пищу. И Клодель, когда выбирал дипломатическую карьеру, и дипломатическая карьера для него – это решение нескольких проблем. Конечно, прежде всего, прагматическое решение. Он решал финансовую проблему. Среда, из которой он вышел, была не очень богатой. И он не мог себе позволить, как, например, Жид или Пруст, получать доход от какого-то имущества и работать только писателем, только писать. Он никогда и не хотел этого. Он всегда стремился работать и работал дипломатом за границей 45 лет. 45 лет с 1893 по 1935 год. Он пробыл 15 лет в Китае, 7 лет в Японии, 2 года в Бразилии. Он 2 раза работал в США. Сначала в 1993 году как вице-консул, в 1993-1995, а потом в 1927. Он работал консулом и в Гамбурге, и в Праге, и во Франкфурте. Но, конечно, самым любимым его местом это был Дальний Восток, Китай и Япония, и прежде всего Китай, страна, в которой он прожил 15 лет. Другие французские писатели тоже были увлечены Востоком, например, Сигален или Сен-Жон-Перс, но время, которое они провели там, не может сравниться с тем, которое провел там Клодель. И надо сказать, что его обязанности дипломата никогда не мешали ему работать. Он каждый день обязательно 1-1,5 уделял литературному творчеству, а все остальное время продолжал работать. И надо сказать, что работа дипломата довольно трудной была в то время, потому что ему надо было писать огромное количество докладов. И помимо литературного творчества Клоделя, мы имеем еще его наследие такое бюрократически-дипломатическое. И эти произведения являются собственностью Министерства иностранных дел. Они частично изданы. Но интересно, что сам Клодель
говорил, что для него это не проблема. И сравнивал себя с Маларме, которому для того, чтобы заработать на жизнь, приходилось работать преподавателем английского языка, и он делал это мучительно, ему это было очень неприятно. В то время как Кладель естественным образом работал, зарабатывал себе на жизнь и при этом продолжал оставаться писателем. Это замечательно, очень интересно. Я где-то читал, что он работал рано утром, он просыпался из 10 часов, где-то 1,5 часа писал, а потом он занимался дипломатическим трудом. А вечером только совершал прогулку и рано ложился спать. Это правда, да? Это так? Такой у него был распорядок? C'est exact. Да, именно так и есть. Absolument exact. Совершенно верно. Ну вот, дорогие наши слушатели и зрители, мы должны завершать наш разговор. И вам, всем, и нашим гостям я говорю одно слово «au revoir».